Фантомные боли. Что? Кремировать меня. О боже. Я на 13-м. Привет, подружка. Я бы реально обосралась. Всем привет, ребят! С вами снова я, Маруся Сухова. К сожалению, у меня сейчас небольшой застой на канале, так как я имею некоторые проблемы с лицом, о которых, я думаю, вы уже догадались и поняли, если смотрели мой влог. Сейчас выскочит подсказочка, и вы сможете посмотреть его обязательно, если не смотрели. И, собственно говоря, я понимаю, что мне обязательно нужно что-то снимать. И снимаю я те видео, которые вам заходят, которые я сама чаще всего смотрю на YouTube. Поэтому, как вы уже поняли по названию, сегодня будет мистическая история. Эту мистическую историю я не могу запомнить как Карина Аракелян, простите, поэтому буду читать ее с телефона. Но я желаю вам приятного просмотра. В этом видео не будет никаких вставок или картинок, так что если хотите, спокойно ставьте мое видео, так сказать, на задний план и просто наслаждайтесь коротенькими историями. Также, если вам очень понравятся эти истории, вы захотите поделиться ими с друзьями, ссылочка на них будет внизу в описании. Врачи сказали пациенту, что после ампутации возможно фантомные боли, но никто не предупредил о том, как холодные пальцы ампутированной руки будут чесать другую. Что? Не могу двигаться, дышать, говорить и слышать. Вокруг темнота, все время. Если бы я знал, лучше бы попросил кремировать меня. Такое ощущение, что как будто, типа, мертвые люди, типа, написали это. Проснулся я из-за того, что услышал стук по стеклу. Сначала я подумал, что кто-то стучит в мое окно, но потом услышал стук и еще раз. Из зеркала. О боже, капец. Они отмечали первую удачную криогенную заморозку, но у пациента не было никакой возможности показать им, что он все еще в сознании. Я так понимаю, что это типа заморозка, когда на время замораживают, а потом замораживают, и ты типа в таком же возрасте остаешься уже в другое время, в другие годы. Твой организм не стареет. Она никак не могла понять, почему он отбрасывает две тени, ведь в комнате была всего одна лампа. Типа, вы понимаете, да? Она должна отбрасывать только типа, назад-вперед. Улыбающееся лицо уставилось на меня из темноты за окном моей спальни. Я живу на 14 этаже. Я на 13-м. Привет, подружка. С утра я обнаружила на телефоне фотографию спящего меня. Я живу один. Я бы реально обосралась. Я просто увидел, что мое отражение в зеркале мне подмигивает. Работаю в ночную смену и вдруг вижу лицо, которое смотрит прямо в камеру наблюдения под потолком. Отлично, не дай бог мне быть на такой работе. Манекенов доставили завернутыми в пузырчатую пленку. Слышу с другой комнаты, как кто-то начал их хлопать. Эх, отлично. Ты проснулся, а она нет. Кто она? Сори. Она спросила меня, почему я так тяжело вздохнул, но я не вздыхал. Кто-то рядом вздохнул. А вы одни, наверное, да, в комнате? Ты пришел домой после долгого рабочего дня и уже мечтаешь отдохнуть в одиночестве. Ищешь рукой выключатель, но чувствуешь чью-то руку. Знаете, как будто страшные просто ситуации, которые могут произойти. Моя дочь всегда плачет и кричит посреди ночи. Я навестил ее могилу и попросил перестать, но это не помогло. Капец, капец. Ты уже начал засыпать крепким, спокойным сном, как вдруг слышишь, кто-то прошептал твое имя. Ты живешь один. Такое ощущение, что реально список историй, я сейчас посмотрю, как это называется. Просто называется, типа, короткие страшилки, я просто так искала, то есть, типа, тут не должно быть что-то про меня, да? Я, как обычно, поцеловал жену и дочку перед сном. Проснулся я в палате с мягкими стенами, и врачи сказали, что все это мне приснилось. Отлично, супер, класс. И давайте последнюю историю. Засыпая, ты вытащил одну ногу из-под одеяла. Кто-то тут же схватил ее за... Засыпая, ты вытащил одну ногу из-под одеяла. Кто-то тут же схватил тебя за нее. Страх, мне кажется, абсолютно всех. Я знаю, что это видео какое-то странное, я просто здесь читаю, но все же я очень буду надеяться на то, что оно вам понравилось. Вы поставите лайк и подпишитесь на мой канал, жмите на этот кружочек, смотрите это видео. Пока я пыталась записать другие вариации этого видео, у меня разрядилась камера, Клёпа начал бегать в колесе. Я дико извиняюсь за все, что здесь происходит, но я его действительно очень сильно люблю. Ждите моего просто масштабнейшего возвращения.
кучей полезных видео, которые вы обязательно должны будете посмотреть. Ставьте лайки, пишите обязательно свои идеи для видео в комментариях, потому что, как видите, у меня с этим сейчас небольшие проблемы. Всех люблю. Пока.